тут, наверное, нужно быть заранее. Славная, милая. Сколько хорошего. Сколько красивого было заложено в эти уста. Без вины виноваты. В эти глаза зеленоватые. Порознь выпить, печали и радости. Стали ясны нам друг друга все слабости. Чувствуем боль. Но на что не похоже. Можно любить так любого прохожего, даже не зная ни имя, ни адреса. Не провожая ненужными фразами, разве так можно? Открыть нераскрытое или напомнить что-то забытое? Нет, ты ведь рядом, близка и знакома. Это тебе я пишу бестолково. Это сливаются мысли и чувства. Не бывает душе моя пусто. Серая, белая, благословенная. Пусть что-то будет, и будет мгновенно. Тусклая, смертная, дьявольски чистая, как наша жизнь. Короткая, быстрая, вечно беспомощная, вечно манящая. И неразгаданная вчерашняя снова вернется в сегодняшний день. То, от чего на лице твоем тень, и все, что было, и все, чего не было. То, от чего наши души отвержены, утром разбудит и ночью согреет. Но никогда в помощь к нам не успеет. И оттого я гляжу так бессмысленно, словно боюсь оказаться неискренним. В эти уста, без вины виноваты, в эти глаза зеленоватые.